это лёлик, который не в духе. А когда он не в духе, не нужно шевелить своими ногами. Такого он точно не потерпит. А это болтливый лёлик, который увидел муху на потолке и просит меня достать её. А это голодный лёлик, возмущается. Почему он должен так долго ждать? А это лёлик-попрошайка, щенячьи глаза. Лёлик маминкин сынок. Посмотрите, разве не одно лицо? Это лёлик отличная пластика. Почему-то он чистит только это место. Лёлик, получающий от мамы. Лёлик спортсмен. А это спящий лёлик. Да, именно так он спит иногда. Конечно же, лёлик кулёна. А это лёлик удивлёна и игрёна. Такой разный и любимый. С днём рождения, Лёля!